Я мне сказал, что площадь это мирная акция громадской супольности, скированная на супродение фальсификациям на выборах. Больше ничего. Учора президент что будем денежать жорстко адекватно. Что значит денежать жорстко адекватно? Типу шать на площадь и там жорстко оберывать людей, как не было никаких провокаций, идти их не пускать и жестко адекватно бить. Так и не зрозумело. У Улада там завела каток, ведаючи, что люди прыгнуть на площадь, как можно. Под ноги им сядет лед. Как что, они падали головы били? Их это будет называться беспекой? Я звертался до Министерства внутренних справ, до министра. Давайте мы разом организуем безопасность людей на площади. Это у наших огульных интересов, а не я как отказу. Будем денежить жестко, будем денежить адекватно. Значит, я не хочу наш супротив, народную волю подавить. Мы этого допустить не можем. Мы мирно будем отстоивать свои правы. Мы мирно будем отстоивать ваши голосы, которые вы пришли на эти выборы и отдали за перемены, за демократичную новую Беларусь.